Всем привет, добро пожаловать на канал. Сегодня я буду шить свитшот. Это будет костюм. И выкройку свитшота я взяла из журнала Бурда. У меня вот такой журнал, это осень 2019 года. Я буду шить вот такой свитшот с капюшоном. Размер я посмотрела по таблице. Также сняла мерки с себя, померила обхват груди и обхват талии. У меня получается, что мне необходимо шить свитшот 36 размера. По моим меркам у меня получается 36 размер. В журнале также есть подробная инструкция о том, как шить свитшот. Свитшот я буду шить из трикотажной ткани. У меня футер с начесом. Как я уже показывала в обзоре ткани и рассказывала, что у меня футер плотностью 300 грамм. Состав трикотажа 90% это хлопок и 10% полиэстер. Также на манжеты и пояс я буду использовать рибану. Я уже нашла выкройку свитшота, который я буду шить. Теперь буду переносить выкройку 36 размера, своего размера, на прозрачную бумагу. Вот так я уже перенесла выкройку. У меня получается две детали, спинка и полочка со сгибом сбоку. Также выкройка капюшона и рукав. Теперь переношу эту выкройку на ткань. И также переношу все отметки с выкройки. Выкройка идет без припусков, поэтому я добавляю по всем срезам по 1 сантиметру на припуск. Я уже вырезала все детали свитшота. У меня получается деталь спинки, переда, 2 детали рукава и также 2 детали капюшона. Капюшон у меня получается двойной, и внутреннюю часть капюшона я буду шить из такой же ткани, как и свитшот. Сначала я сошью капюшон, складываю 2 детали капюшона лицевой стороной вовнутрь, скалываю иголками по краю и стачиваю на оверлоке. Точно так же беру вторую часть капюшона, внутреннюю, тоже складываю лицевой стороной вовнутрь, скалываю по краю иголками по заднему срезу и стачиваю на оверлоке. Вот так у меня получилось. Теперь вкладываю одну деталь капюшона в другую, лицом к лицу, скалываю иголками по переднему срезу, стачиваю на оверлоке, также утюжу швы.
Теперь мне необходимо сделать петли для шнурка. Сначала я ставлю отметки, также проклеиваю внутри небольшой участок флизелином, меняю лапку на швейной машине, ставлю также нужные настройки и выметываю петли с одной и с другой стороны. Вот так у меня получилось. Я уже сделала 2 петли. Теперь продеваю шнурок в одну и в другую петлю, также в капюшон. Прикалываю шнурок внутри, так чтобы он не двигался и не мешал мне. На концах шнурка завязываю узелки. Для удобства рисую линию, по которой я буду прокладывать строчку для кулиски. Вот так у меня получилось. И теперь прокладываю строчку на швейной машине. Вот такая у меня получилась кулиска. У меня уже полностью готов капюшон. И теперь я буду шить сам свитшот. Складываю спинку и полочку лицом к лицу, скалываю иголками плечевые срезы и стачиваю на оверлоке. Вот так у меня получилось. Теперь мне необходимо пришить рукав. Кладу свитшот лицевой стороной наверх. Сверху также лицом к лицу прикладываю к пройме рукав. Прикалываю иголками по отметкам и притачиваю рукав на оверлоке. Притачиваю один и второй рукав. Теперь скалываю боковой срез на свитшоте и срез на рукаве.
Скалываю иголками, также совмещаю шов и стачиваю на оверлоке. Теперь я буду пришивать капюшон. Сначала ставлю отметки на свитшоте, нахожу середину спинки, также середину полочки вверху по горловине, ставлю отметки, прикалываю капюшон по отметкам, прикалываю капюшон к горловине по отметкам и притачиваю на оверлоке. Вот так у меня получилось. У меня уже практически готов свитшот. Я пришила капюшон. И теперь мне осталось пришить манжеты и пояс. Ширину манжетов и пояса я сделаю 7 сантиметров. Длину манжеты я определила по руке. Также пояс на свитшоте я хочу сделать свободный, чтобы он не сильно обтягивал фигуру. Теперь вырезаю манжеты и пояс. И стачиваю манжеты и пояс в кольцо. Теперь беру манжет, складываю его пополам, изнаночной стороной вовнутрь, разворачиваю припуски в разные стороны, чтобы не было большого утолщения. Также складываю пополам пояс. Теперь ставлю отметки на манжетах и на поясе, нахожу середину манжеты. Также нахожу середину на поясе, ставлю отметки. Теперь отмечаю также на рукавах середину, нахожу, ставлю отметку. На одном и на другом рукаве складываю рукав пополам, ставлю отметку. Также ставлю отметку по нижнему срезу, где будет пришиваться пояс. Складываю свитшот тоже пополам, ставлю отметку. На спинке и на полочке нахожу середину, ставлю отметку. Теперь по отметкам прикалываю манжеты и также прикалываю по отметкам пояс. И все это стачиваю на оверлоке.
Вот такой у меня получился свитшот. Мне еще осталось дошить штаны. И полностью весь костюм вы можете увидеть в моем профиле в Instagram. Выкройки я ничего не меняла. Единственное, укоротила свитшот на 7 сантиметров и также укоротила рукав на 2 сантиметра. Если вам понравилось видео, ставьте палец вверх. Будут вопросы, пишите в комментариях. Также подписывайтесь на канал, если вы еще не подписаны. И на этом все. Я с вами прощаюсь. Всем пока. Thank you.